Новый год — это всегда повод задуматься. И вот одна мощная идея для этого. Идея в том, что мы сами себе и судьи, и, так сказать, бухгалтеры. Давайте посмотрим на свою жизнь как на бизнес, которому нужно аудит. Но что же это за капитал? Точно не деньги. Это нечто гораздо более ценное. У каждого из нас есть ровно 365 дней. Это и есть наш капитал. И он, кстати, невозобновляемый. Ведь если деньги можно заработать снова, то вот время его не вернуть ни одной секунды. И на что же он уходит? Зачастую на бессмысленные споры и разные отвлечения. Это просто сжигает наше время и внимание, отвлекая от по-настоящему важных вещей. Ведь пустые споры — это просто способ не говорить о важном. Так что ключ ко всему — честный аудит. Вот как в бизнесе есть баланс, активы и пассивы. Давайте примерим эту модель на жизнь. И главный вопрос — год закончился в плюс или в минус? И дело тут не в осуждении, а в ясности. После аудита надо решать, куда вкладываться. Лучшая инвестиция, правда, но это рискованно. Вот что бывает, когда каждый думает, и без меня обойдутся. Ответственность просто испаряется. Смысл в том, что настоящая смелость — это говорить правду именно сейчас, когда это неудобно. Так что, когда мы говорим о будущем, речь идет не о чем-то далеком, а о том, что будет завтра. И вся цель этого самоанализа, в общем-то, проста. Чтобы будущее было лучше прошлого. И вот главный вопрос, с которым стоит войти в Новый год. Во что вложить следующие 365 дней? Ну что ж, вот и наступил Новый год. И знаете, многие в это время ставят себе какие-то цели. Но что если есть способ заглянуть гораздо глубже? Мы сегодня поговорим не о диетах и походах в спортзал. Нет, речь пойдет о настоящем, честном аудите нашей души. Готовы? Давайте-ка вдумаемся в эту мысль. Философ Мустафа Исламоглу сравнивает нас с Дон Кихотом. Звучит знакомо, правда? Мы тратим кучу энергии, времени, сил на борьбу с какими-то воображаемыми врагами, а в это время настоящие проблемы, наши внутренние гиганты, спокойно себе растут в тени. Ну хорошо, это все философия. А как это выглядит в реальной жизни, в нашей с вами? Исламоглу приводит очень яркий пример, который знаком абсолютно каждому, и повторяется, просто как по расписанию, каждый год. И вот он, этот замкнутый круг. Идеальная иллюстрация нашей коллективной потери фокуса. Исламоглу говорит о ежегодных спорах вокруг Нового года. Люди ломают копья, выясняют, правильный ли это праздник или неправильный, но в пылу этой битвы совершенно забывают о главном. И вот, собственно, корень всей проблемы, на который указывает Исламоглу. Люди с пеной у рта спорят, но они, по сути, путают теплое с мягким, религиозное Рождество и абсолютно светский Новый год. И вся эта битва, вся эта энергия уходит впустую, в дым. Классическая битва с ветряной мельницей. И вот он. Главный вопрос. Он как ключ, который поворачивается в замке и открывает дверь из вот этого шумного уличного базара, где все кричат и спорят, в тишину нашего внутреннего мира. Туда, где и разворачивается настоящее поле битвы. Так что же делать? Как выйти из этого тумана бессмысленных споров? Исламоглу предлагает нам обратиться к одной древней, но, поверьте, невероятно мощной практике. Встречайте мухасаба. И это, знаете, не просто какие-то вечерние размышления за чашкой чая. Нет, это строгий, беспристрастный аудит самого себя. Представьте, что вы — главный бухгалтер своей души. И вот вам нужно свести годовой баланс, где каждая мысль, каждое действие — это либо актив, либо пассив. Эта цитата, она ведь бьет не в бровь, а в глаз, потому что в глубине души-то мы ведь все знаем, правда? Можно построить целые баррикады из оправданий, но наш внутренний свидетель, наша совесть, всегда знает правду, от нее не спрячешься. И в этом-то вся соль. Настоящий рост начинается не с побед в интернет-баталиях, а с наведения порядка в собственной душе. Вот где проходит настоящая линия фронта. Вот битва, которую действительно стоит выиграть. Но как применить эту мухасабу на практике? Чтобы эта идея стала понятной абсолютно всем, Исламоглу использует просто гениальную метафору. Из мира, который нам всем очень хорошо знаком. Из мира бизнеса. Давайте посмотрим. Только вообразите. 1 января на ваш счет зачислили огромный капитал. Но это не деньги. Это нечто куда более ценное. 365 дней. Невозобновляемый ресурс. И вот часы бьют полночь, 31 декабря. Весь капитал потрачен до последней секунды. И главный вопрос, а куда, собственно, он ушел? И эта аналогия, она ведь все расставляет по своим местам.
Владелец бизнеса постоянно сверяет отчеты, смотрит дебет, кредит, чтобы не прогореть. Точно так же и мы должны проводить аудит своей жизни, чтобы не оказаться в духовном банкротстве. Время — это наш капитал, а каждое действие, каждое слово, каждая мысль — это инвестиция. И вот мы подходим к самому главному вопросу этого аудита. Принесли ли эти инвестиции прибыль? Стал ли человек мудрее, добрее, сильнее? Или год закончился с долгами, с грузом сожалений, неисправленных ошибок и упущенных возможностей? А вот посмотрите, и есть та самая бухгалтерская книга души. Взгляните на эти строки: мудрость, действие, характер, отношения. Что можно было бы вписать в колонки «прибыль» и «убыток» за прошедший год? Да, заглянуть в нее, для этого нужно мужество, не спорю. Но только так можно перестать просто плыть по течению и стать, наконец, капитаном своего корабля. Звучит все это, конечно, хорошо. Но почему же так сложно? Исламоглу предупреждает, на этом пути нас ждут две главные, очень хитрые ловушки, которые мешают нам посмотреть правде в глаза. Давайте их разберем, потому что они действительно коварны. Первая — это когда форма становится важнее сути. А вторая — это когда смелость подменяется пустыми, безопасными словами. Когда человек прячется за какими-то внешними ритуалами, он создает для себя очень удобную иллюзию своей праведности. Это как ширма, которая позволяет не заглядывать в темные уголки своей души. И тогда религия из пути к самосовершенствованию превращается, просто в дубинку, которой удобно осуждать других. И вот эта притча о медовом котле, она просто гениально иллюстрирует вторую ловушку. Это феномен коллективной трусости. Каждый думает, но пусть правду скажет кто-то другой, посмелее, а я лучше отмолчусь, моя-то хата с краю. И что в итоге? Котел, который должен быть полон меда истины, оказывается наполнен лишь водой всеобщего молчания. Исламоглу говорит прямо: мужество измеряется риском. Очень легко осуждать тиранов прошлого, когда это абсолютно безопасно. Настоящая смелость — это говорить правду сегодня, глядя в глаза тем, кто у власти. А истина, которую сказали слишком поздно, она как просроченный продукт. Она уже не питает, а отравляет. Хорошо, мы увидели ловушки, поняли важность аудита. Что дальше? Исламоглу призывает нас смотреть на этот процесс не как на повод для самобичевания, нет, а как на умную стратегическую инвестицию в наше собственное будущее. Это ведь удивительный парадокс, не правда ли? Мы думаем, что богатеем, когда копим, когда что-то себе оставляем, а на самом деле, по-настоящему нашим, вечным, становится лишь то, что мы отдали. Добро, которым мы поделились, мудрость, которую передали — вот единственная инвестиция, которая навсегда останется на нашем духовном счету. И тут Исламоглу предлагает нам совершенно свежий взгляд на теологическое понятие «ахират». Он говорит: а давайте посмотрим на это слово не только как на что-то далекое, загробное, а просто как на будущее. И тогда фраза «твое будущее будет лучше прошлого» из какого-то туманного обещания превращается в прямой призыв к действию. Это значит, что каждый Новый год, каждый новый день — это наш шанс, проведя аудит, начать писать новую, лучшую главу. В конечном счете, этот вопрос обращен к каждому из нас. Ежегодный аудит души — это не просто красивая новогодняя традиция. Это мощнейший инструмент, чтобы взять свое будущее в свои руки. Итак, какими будут инвестиции в следующие 365 дней? Что окажется в книге прибыли и убытков в конце этого года? Решать только нам. Сегодня мы разбираем текст пятничной проповеди. Она об идее ежегодного самоанализа или мухасаба и о том, почему это важнее, чем, внешние споры. Да, и тема личной ответственности здесь, конечно, центральная. Меня сразу зацепил этот образ из Корана. Человек сам себе надзиратель. Очень сильно. Очень. Вот знаешь, когда я дочитала до конца, у меня осталось такое странное чувство. Какое? Будто я посмотрела трейлер к 3 разным, но одинаково захватывающим фильмам. Интересная метафора. Да, тут и битва с ветряными мельницами, и притча о горшке с медом, и критика формализма. Каждый фрагмент мощный, но я так и не поняла, о чем будет основной фильм. Да, это очень точное наблюдение. Трейлеры к разным фильмам. Это идеально описывает структуру. Основное послание проповеди о самоанализе можно сделать еще более весомым, если четче связать воедино ее отдельные мощные тезисы.
Сегодня мы разбираем текст пятничной проповеди. Она об идее ежегодного самоанализа или мухасаба и о том, почему это важнее, чем, внешние споры. Да, и тема личной ответственности здесь, конечно, центральная. Меня сразу зацепил этот образ из Корана. Человек сам себе надзиратель. Очень сильно. Очень. Но вот знаешь, когда я дочитала до конца, у меня осталось такое странное чувство. Какое? Будто я посмотрела трейлер к 3 разным, но одинаково захватывающим фильмам. Интересная метафора. Ну да, тут и битва с ветряными мельницами, и притча о горшке с медом, и критика формализма. Каждый фрагмент мощный, но я так и не поняла, о чем будет основной фильм. Да, это очень точное наблюдение. Трейлеры к разным фильмам. Это идеально описывает структуру. Основное послание проповеди о самоанализе можно сделать еще более весомым, если четче связать воедино ее отдельные мощные тезисы. Абсолютно. Текст состоит из нескольких очень сильных, пронзительных таких кусков. Но они существуют как бы сами по себе. Как острова. Вот-вот, как острова. Мы резко перескакиваем от споров о Новом годе к критике имамов, которые с табуретками борются, а потом бац, к важности говорить правду. И каждый этот остров сам по себе очень убедителен. Да, но между ними нет мостов. Из-за этого центральная идея, тот самый самоанализ, мухасаба, он то появляется, то снова тонет в потоке вот этой частной критики. То есть можно было бы укрепить связующие элементы, превратить каждую критическую часть в конкретную область для личного аудита слушателя. Именно. Это и есть те самые мосты. Мосты должны быть смысловыми. Не просто формальные связки вроде «а теперь перейдем к следующей теме». Конечно, нет. Это было бы скучно. Смотри. Вот, например, перед переходом от споров о Новом годе к критике формализма. Можно было бы добавить такую связку. Этот спор о праздновании лишь один из симптомов. Давайте заглянем глубже в нашу духовную бухгалтерию и спросим себя, не тратим ли мы энергию на внешнее, пренебрегая сутью. А потом уже, вот, например, вопрос формализма в ритуалах. Точно. И так мы сразу связываем внешний пример с внутренним состоянием. Или вот, переходя к истории о горшке с медом. Про правду. Да, можно это сформулировать так. И частью этого годового отчета должна стать честность. Спросим себя, сколько раз мы вносили в общий котел мед правды, а сколько вот эту воду компромисса. И это превращает каждый сегмент в прямой стимул для саморефлексии. Да, все эти разрозненные части собираются в единый мощный нарратив о тотальной личной ответственности. Мне кажется, эта проблема разрозненности усугубляется еще и тоном. Ты имеешь в виду его резкость? Да. Эмоциональный и временами конфронтационный тон, несмотря на свою силу, может непреднамеренно создать барьер. Согласен. Праведное негодование автора ощущается очень ярко. Но это может сработать в обратную сторону. То есть он отталкивает как раз ту аудиторию, которую стремится переубедить. Именно. Вот эти фразы — прямое обвинение религиозных институтов, резкие характеристики оппонентов. Пренебрежительный тон по отношению к участникам пустых дебатов. Да. Все это может заставить слушателей, которые, может, и придерживаются этих взглядов, просто занять оборонительную позицию. Вместо того, чтобы задуматься. Конечно. Они почувствуют себя объектом нападения, а не приглашенными к диалогу. Это как в любом споре. Если на тебя с порога кричат, первая реакция — защищаться. Даже если в глубине души ты понимаешь, что в словах есть правда. Вот именно. Люди ведь, которые спорят о праздниках, они в большинстве своем делают это из благих побуждений. Они верят, что защищают веру. И когда они слышат, что их борьба — это донкихотство, Они слышат оскорбления, а не призыв задуматься. И все, стена. Непробиваемая. Но подожди, а разве проповедь не должна иногда быть как шоковая терапия? Должна. Праведный гнев, обличение — это ведь тоже мощный инструмент, чтобы встряхнуть людей. Не рискуем ли мы, смягчая тон, превратить острую речь в какую-то, беззубую и комфортную беседу? Отличный вопрос. Рискуем. Рискуем, если будем просто разбавлять текст водой. Но цель не в том, чтобы убрать страсть или гнев. А в чем тогда? В том, чтобы их перенаправить. Сохранить всю остроту, но сменить оптику. Сменить «вы не правы» на «у нас общая проблема». Да, сменить обвинительное «вы» на объединяющее «мы».
Автор может показать, что он и сам борется с этими ловушками, что он не стоит на трибуне в белом пальто. А идет по той же дороге. Он уже не судья, а попутчик. Именно. И это обезоруживает. Хорошо, а как бы это могло звучать на практике? Ну, например, критикуя споры о Новом годе, можно начать с эмпатии. С понимания. Да, сказать что-то вроде «я понимаю, почему эти споры возникают. Мы хотим защитить свою веру, это благородное желание, но давайте спросим себя, а защищаем ли мы ее самым эффективным способом? Не отвлекает ли эта битва с ветряными мельницами наши силы от настоящей борьбы за справедливость, за знание, за сострадание? То есть мы не обесцениваем мотивы людей, а предлагаем им посмотреть на эффективность их действий. Это уже не нападение. Это приглашение к совместной рефлексии, или, говоря о формализме, можно сказать, мы все рискуем попасть в эту ловушку, когда форма начинает заслонять содержание. Не вы, а мы все. Да, это не уникальная проблема, это тенденция, с которой пророки боролись веками. Давайте вместе проверим, не превратилась ли наша практика в такой же список правил, лишенный духа. Такой подход, да, он приглашает заглянуть внутрь себя вместе с автором. А не защищаться от него. Хорошо, представим, что мы это сделали. Мы выстроили единую линию, сменили тон, слушатель вдохновлен, он готов к работе, и тут проповедь заканчивается. Да. У меня было именно такое чувство – мощный разгон и внезапная остановка. Да, это третья и, возможно, самая важная область для улучшения. Призыв к действию в конце можно усилить. Ему не хватает конкретики. Именно. Проповедь красноречиво объясняет, почему важен самоанализ. Она перечисляет счета – интеллект, воля, совесть. Но вопрос, как именно это сделать, остается открытым. Это как врач скажет пациенту: вам жизненно необходимо быть здоровым. Проверьте свое сердце, печень и легкие. Удачи. Точно. Пациент уйдет вдохновленный, но... В полной растерянности. И этот импульс, это вдохновение, оно просто затухнет через пару дней, не превратившись ни во что конкретное. А цель ведь запустить процесс реальных изменений. Значит, нужно завершить проповедь, предложив простую и запоминающуюся схему для проведения этого личного аудита. Превратить тезисы в практический инструмент. Чтобы человек мог унести его с собой и использовать в тот же вечер. Совершенно верно. Например, можно было бы закончить так. В завершение давайте превратим эту идею Мухассаба в конкретное действие. Предлагаю простую трехшаговую схему для вашего годового самоанализа. Пошаговую инструкцию. Да. Шаг первый. Инвентаризация. Честно перечислите, на что вы потратили свои главные активы – время, энергию, внимание. Мне нравится идея с тем, чтобы прямо взять лист бумаги или открыть заметки. Это делает процесс осязаемым. Конечно. Шаг второй. Баланс. Сопоставьте этот список с вашими главными ценностями и спросите себя, где вы получили прибыль, то есть стали лучше, а где понесли убыток. Где дебет, а где кредит? Продолжаю эту финансовую метафору. Именно. И это подводит нас к третьему шагу. План. Шаг третий. План. Наметьте одно конкретное изменение на следующий год, чтобы сократить убытки и увеличить прибыль. И ты знаешь, что здесь важно? Что предлагается сделать только одно изменение, не 10. Конечно, потому что 10 изменений – это прямой путь к тому, чтобы не сделать ни одного. Это психология малых шагов. Когда задача кажется огромной, мы ее откладываем. А когда она маленькая и конкретная, мы ее делаем. Успех в этом одном маленьком деле даст энергию для следующего. И такой инструмент гарантирует, что воздействие проповеди продлится дольше, чем просто прослушивание. Да, что эффект не испарится, а станет началом реальной трансформации. Итак, давай подведем итоги. Чтобы усилить воздействие этого материала, мы предлагаем 3 направления для доработки. 3 ключа. Первый – укрепить логические связи между отдельными частями, то есть архитектура. Превратить каждую критику в конкретный пункт для самоанализа. Да, выстроить из россыпи драгоценных камней цельное здание с единым фундаментом. Второе – скорректировать тон, сделать его менее конфронтационным и в большей степени приглашающим к размышлению. Приглашение. Перейти с языка обвинения на язык сопереживания, с позиции прокурора на позицию попутчика. И третье – завершить проповедь четкой практической схемой для проведения личного аудита. Инструмент. Не оставлять слушателя с одним лишь призывом, а дать ему в руки простую, понятную отвертку. Архитектура, приглашение и инструмент. Именно так.
Это очень глубокий и, мне кажется, нужный материал. В нем чувствуется настоящая боль и искреннее желание помочь. Безусловно. Когда вы внесете изменения, будем очень рады снова его рассмотреть. Сегодня мы разбираем расшифровку проповеди о духовном самоанализе. В ней используется, надо сказать, очень мощная метафора «бухгалтерия» для оценки своих поступков за год. Да, идея в том, чтобы подвести такой личный баланс, пока нас не призвали к ответу. И знаете, прежде чем мы начнем, хочу сказать, в этом материале огромная, просто огромная сила. Я на 100% согласен. Он захватывает буквально с первых же минут. Вот эта страсть, эта бескомпромиссность, они прямо заставляют остановиться и задуматься. Абсолютно. В наше время, когда многие боятся говорить прямо, вот такой честный призыв — это, большая редкость. Точно. И сама метафора духовной бухгалтерии — это же, почти гениальный ход. Да. Она берет что-то понятное, бытовое, дебет, кредит, активы и применяет к самой сложной сфере, к состоянию души. Делает абстрактное осязаемым. Вот-вот. Автор дает слушателю инструмент, который тот может сразу же мысленно к себе применить. В этом главная ценность. Но, как часто бывает, весь вопрос в реализации. Давайте посмотрим, как этот мощный призыв сделать еще более действенным. Хорошо, давайте. Предлагаю начать с центрального образа. Мне вот показалось, что проповедь бы, она бы оказала куда более сильное воздействие, если бы ее главная метафора, вот эта духовная бухгалтерия, проходила через текст последовательнее, что ли. О, вы попали в самую точку. Это ключевой момент. Идея самоанализа как финансового отчета, она невероятно сильная, но она как будто, растворяется в тексте. Да-да, именно растворяется. Слушатель сначала слышит про учет, а потом его внимание раз и переключается на Дон Кихота, на критику институтов, споры о Рождестве. Историю про горшок с медом. Именно. И все это яркие, важные отступления, но они существуют как бы сами по себе. И к тому времени, как тема учета возвращается в конце, ее первоначальный импульс уже ослабевает. Получается такая пунктирная линия, а нужна сплошная. Отличное сравнение. Нужна связующая нить. То есть получается, что эти яркие образы, они по сути отвлекают от главной аналогии, а не работают на нее. И что же делать? Отказаться от них? Тот же Дон Кихот очень удачный, по-моему, пример. Нет, ни в коем случае. Отказываться не нужно. Идея в другом – вплести метафору учета в каждое из этих отступлений. Использовать язык активов, пассивов, прибыли и убытков, чтобы обрамить каждый тезис. То есть усилить их через эту метафору. Да. Вот давайте посмотрим на ваш пример с Дон Кихотом. Обсуждая борьбу с ветряными мельницами, это же можно охарактеризовать как неправильное распределение духовного капитала. Интересно. И сразу возникает вопрос, а куда мы инвестируем свою энергию? В проекты с нулевой или даже отрицательной доходностью? Это немедленно возвращает слушателя к идее разумного управления своими, внутренними ресурсами. Понимаю. То есть метафора становится не просто украшением, а рабочим инструментом на протяжении всей проповеди. А как это можно применить, скажем, к критике бессмысленных споров о праздниках? Там ведь очень много эмоций. Давайте посмотрим на это с точки зрения бухгалтерии. Что такое эти споры? Их можно назвать пустыми записями в бухгалтерской книге жизни. Пустые записи. Звучит сильно. Это действия, которые создают много шума, выглядят значимыми, но при подведении итогов у них нулевая ценность. Они не добавляют ничего в графу «активы», а только тратят время и силы. Это же чистый убыток. И это же, я так понимаю, можно применить и к истории про горшок с медом, который человек прятал, пока тот не испортился. Это ведь о невысказанной вовремя правде. Совершенно верно. В терминах нашей бухгалтерии что это? Это ценный актив, который испортился на складе из-за нерешительности менеджера. Ух ты. Вовремя сказанная правда — это высокорискованная, но высокодоходная духовная инвестиция. Да, есть риск, но потенциальная прибыль для совести, она огромна. А говорить просроченные истины — это как пытаться продать товар с истекшим сроком годности. Никакой ценности. Абсолютно. И вот так каждый образ в проповеди начинает работать на одну главную идею, усиливая ее снова и снова. С метафорой мне все предельно ясно. Но вот у меня остался другой вопрос, который, я уверен, возник у слушателя. Проповедь меня убедила. Самоанализ нужен, я горю желанием начать. Но
что мне делать завтра утром. Да. Мне кажется, вот этот мостик от страстного призыва к конкретному действию, он немного шаткий. Как его укрепить? Это очень точное наблюдение, и оно подводит нас ко второй важной точке роста. Переход от вопроса «почему это важно?» к вопросу «как это делать?» можно сделать более четким, более структурированным. Проповедь блестяще отвечает на «почему?». Эмоциональный заряд огромный, но когда доходит до «как», мы получаем лишь краткий список в самом конце. Проверка разума, воли, совести, справедливости. И он звучит немного поспешно, да? Именно. Он как будто приклеен в конце после долгих, хоть и интересных отступлений. Слушатель убежден, но может остаться в растерянности. А что если всю проповедь построить не как призыв к аудиту, а как сам аудит? То есть не говорить «вы должны провести аудит», а сказать «давайте проведем его прямо сейчас, вместе». Да. Именно так. Это же кардинально меняет всю динамику. Конечно. Это превращает проповедь из серии размышлений в пошаговое руководство. Это меняет саму суть взаимодействия со слушателем. Представьте, сразу после вступления сказать: давайте прямо сейчас откроем наш личный балансовый отчет. В нем будут конкретные статьи: разум, воля, совесть, справедливость и, скажем, милосердие. И тогда вся наша беседа — это аудит этих статей за прошедший год. Вот. И тогда каждая тема, которая уже есть в проповеди, она находит свое законное место в этой структуре. Рассуждения о бесполезных спорах тут же попадают в аудит статьи «Разум». Логично. И вопрос ставится прямо. Как мы использовали наши интеллектуальные активы в этом году? Не потратили ли мы их на убыточные операции, которые не принесли никакой духовной прибыли? А тема необходимости говорить правду, рискуя, о которой мы уже говорили. Она идеально ложится в рамки статей «Воля» и «Совесть». Была ли наша воля достаточно сильна, чтобы действовать в соответствии с совестью, или мы выбирали менее рискованные, но и менее ценные пути? Это, по сути, меняет роль слушателя. Он из пассивного потребителя становится активным аудитором собственной жизни. Это же совершенно другой уровень вовлечения. Вы абсолютно правы. И это решает проблему, что делать завтра. Слушатель не просто получает список в конце, он уже проделал предварительную работу. Он выходит не с абстрактной идеей, а с мысленно заполненной ведомостью. С конкретными пунктами, над которыми нужно работать. Да, это как, знаете, когда пытаешься донести сложную идею. Пока говоришь общими словами о синергии и инновациях, видишь в глазах только вежливое недоумение. Угу. Но как только разбиваешь все на 3 конкретных шага. Шаг 1 — делаем это, шаг 2 — вот это, шаг 3 — измеряем результат. Все меняется. Структура — это ручка, за которую можно ухватиться. Хорошо. Мы укрепили метафору, мы дали четкую структуру. Но есть еще один аспект — это тон. Мы уже говорили, что страсть и энергия — это сильная сторона. Но не рискуем ли мы, используя такой, обличительный тон, потерять часть аудиторию? Прекрасный и очень важный вопрос. Здесь тончайший баланс. Не станет ли обращение слишком стерильным, если его смягчить? Нет. Цель не в том, чтобы сделать его стерильным или беззубым. Пророческая страсть должна остаться. Вопрос в том, на кого или на что она направлена. Угу. Резкие фразы вроде «иди, спи, ты ничего не знаешь» или «прямая критика», они могут заставить часть аудитории инстинктивно занять оборонительную позицию. И вместо того, чтобы думать, как мне стать лучше, человек думает, это он про меня или про них. Вот. Это создает психологический барьер. Значит, речь о том, чтобы перенаправить энергию. То есть переформулировать критику, направляя ее не на людей, а на, скажем так, неэффективные духовные практики. Именно. Использовать более инклюзивный язык, который ставит оратора в один ряд со слушателями. В позицию «мы вместе разбираемся с общей проблемой». Бросить вызов поведению, а не идентичности человека. Да, это ключевое различие. Например, вместо прямого обращения «ты ничего не знаешь» можно было бы использовать формулировку, которая объединяет, что-то вроде «многим из нас, и мне в том числе, свойственно зацикливаться на мелочах, упуская главное. Давайте вместе разберемся, почему так происходит». То есть обличение остается,
но оно направлено на общую человеческую слабость, а не на конкретного человека. Да. А как быть с более острыми моментами вроде критики выдуманной религии? Это же очень сильное обвинение. Очень. И его можно сохранить, но переформулировать, представить это как общую человеческую склонность, ловушку, в которую может попасть каждый. Например, Ну, скажем так, нам всем легко увлечься созданием сложных правил, которые дают ощущение праведности, но приносят ли они реальную прибыль нашему духовному балансу? Давайте проверим наши собственные привычки. Являются ли они активами или пассивами, которые лишь ведут к духовному банкротству? это переносит фокус с обвинения на самоанализ. Абсолютно. То есть страсть и напор направляются не на группы людей, а на саму проблему духовное банкротство, неверный учет, самообман. Да. И это превращает обращение из обличения одних в универсальный призыв к самосовершенствованию для всех. Слушатель чувствует себя не объектом критики, а участником важного разговора. Союзником. Союзником, точно. И страсть не уходит, наоборот, она становится более сфокусированной, более эффективной, потому что бьет не по людям, а по проблеме. Итак, давайте подведем итоги. Чтобы усилить это выступление, мы предлагаем 3 ключевых направления. Во-первых, последовательно проводить центральную метафору духовной бухгалтерии через все повествования. Использовать ее язык, активы, пассивы, прибыль для анализа всех тем. Во-вторых, структурировать проповедь как практический аудит. С самого начала предложить слушателям четкие статьи для самоанализа «Разум, воля, совесть» и выстроить все рассуждения вокруг них. Это превратит эмоциональный призыв в пошаговое руководство. И в-третьих, откалибровать тон. Сохраняя всю страсть, перенаправить ее с критики людей на критику неэффективных моделей поведения. Использовать более инклюзивный язык «мы», чтобы страстное обличение стало общим призывом к самоанализу для каждого. Все вместе эти изменения помогут превратить мощное эмоциональное обращение в четкое и действенное руководство, которое не только вдохновляет, но и дает конкретные инструменты. Это превращает проповедь из вещи, которую слушаешь, в вещь, которую делаешь. Будет очень интересно увидеть, как эти идеи могут быть воплощены в обновленной версии. Да, обязательно присылайте ее нам. Добро пожаловать на программу «Дискуссия». Здравствуйте. Сегодня мы обращаемся к идее самоанализа или мухасаба. В нашем исходном материале она представлена как, такой необходимый ежегодный процесс. Автор призывает каждого, особенно с наступлением Нового года, стать для себя бухгалтером и подвести итоги, оценить свои духовные, скажем так, прибыли и убытки. Верно. И вот тут, собственно, и возникает главный вопрос. Является ли такой строгий, почти деловой подход к самоанализу, и сопутствующая ему радикальная критика религиозных практик путем к более глубокой вере? Или же все это может привести к отчуждению от общины, к подрыву традиций, которые веками верующих поддерживали? Я буду утверждать, что вот этот постоянный самоанализ и отказ от того, что автор называет сфабрикованной религией, это, по сути, единственный путь к подлинной вере, которая активно влияет на жизнь человека. А я, пожалуй, представлю точку зрения, согласно которой такой, сугубо интеллектуальный и критический подход рискует обесценить роль традиций и ритуалов. Тех самых традиций, которые веками служили опорой для духовной жизни, для единства общины. И отказ от них может привести к довольно непредвиденным последствиям. Позвольте тогда мне начать. На мой взгляд, подлинная вера, она просто не может существовать без постоянной бдительности и самокритики. Исходный материал использует очень сильную метафору. Жизнь — это капитал, который нам дан в пользование. А конец года — это, как в бизнесе, момент подведения итогов. Без такой ежегодной бухгалтерии, без честного отчета перед самим собой, человек рискует, обанкротиться духовно. И это не просто фигура речи. Ведь в Коране же прямо сказано: человек сам себе свидетель. Мы просто обязаны беспристрастно оценить свои поступки, свои мысли. Автор призывает задать себе конкретные, почти измеримые вопросы. Увеличился или уменьшился за этот год мой разум, моя воля, моя совесть?
Вот это и есть настоящий духовный аудит. Более того, такой подход требует от нас прекратить тратить энергию на бессмысленные споры, которые автор сравнивает с борьбой Дон Кихота с мельницами. Будь то споры о Новом Годе или о чем-то еще. Это все отвлекающие маневры. А главное, и вот это ключевой момент, это очищение веры от придуманной религии. От практик, которые, по словам автора, являются заимствованиями чуждыми самой сути учения. Вера должна пронизывать всю жизнь, а не сводиться к набору ритуалов. Я понимаю эту логику, да, но подхожу к вопросу с другой стороны. Самоанализ, безусловно, важен, кто же спорит. Но когда мы делаем такой сильный акцент на индивидуальной бухгалтерии и такой радикальной критике традиций, это может быть не просто контрпродуктивно, а разрушительно. Понимаете, когда автор вот так отвергает устоявшиеся практики, называя их сфабрикованными и заимствованными, он рискует уничтожить то, что веками объединяло людей. Ритуалы, общие традиции, даже если их исторические корни, скажем, сложны и неоднозначны, они создают чувство общности, духовной преемственности. Это та самая ткань, которая сшивает поколение верующих. И разрушить ее значит оставить людей в духовном вакууме. Кроме того, вот этот призыв говорить горькую правду, чего бы это ни стоило, звучит, конечно, благородно, но на практике может привести не к очищению, а к разобщению и бесконечным конфликтам. Автор ведь и сам признает, что такая правда ранит. И, наконец, есть риск объединения самого духовного опыта. Если свести веру к чисто рациональному анализу, к отказу от всего, что не имеет прямого подтверждения в первоисточниках, она превращается в такое холодное интеллектуальное упражнение, а это лишает ее эмоциональной, мистической, общинной составляющих, которые для большинства людей жизненно важны. Давайте вот как раз остановимся на этом пункте, о критике традиций. Мне кажется, вы не совсем точно трактуете позицию автора. Когда он говорит о борьбе с придуманной религией, речь ведь не о разрушении ради разрушения. Речь о восстановлении, о возвращении к сути. Он же приводит конкретные примеры. Празднование Мавлюда, особая одежда священнослужителей, даже определенные молитвы при омовении, которые, по его утверждению, скопированы из иудаизма. Он сетует, что религиозные авторитеты готовы вести войны из-за мелочей, вроде каких-то табуреток в мечети, но игнорируют эти серьезные, на его взгляд, искажения. Он сравнивает придуманную религию с домашним алкоголем, который отравляет в первую очередь разум. И вот почему. Она создает у последователей ложное чувство превосходства, превращая веру в инструмент контроля, разделения на своих и чужих. Это не создание вакуума, это освобождение от яда. Я понимаю, почему этот аргумент кажется вам убедительным, но позвольте взглянуть на это под другим углом. Смотрите, ни одна культура, ни одна религия не существует в какой-то стерильной изоляции. Они всегда взаимодействуют, заимствуют, что-то адаптируют. Называть все, что имеет внешние корни, ядом или искажением, это, по сути, отрицать сам процесс живого культурного развития. То, что когда-то было заимствовано, может за столетия органично вписаться в традицию, обрести совершенно новый, глубокий смысл для миллионов верующих. И вот так резко вырывать эти элементы под предлогом очищения – это и есть то, что я называю созданием духовного вакуума. Человек не может жить одними лишь абстрактными идеями. Ему нужны символы, ритуалы, общие практики. Но где тогда провести черту? Если мы принимаем все заимствования без разбора, не рискуем ли мы потерять саму суть учения? Автор ведь не против ритуалов как таковых. Он против того, к чему они приводят. Он пишет, что последователь придуманной религии начинает считать себя более благочестивым, а другого менее. Он видит себя в раю, а другого в аду. Вот где настоящий яд в высокомерии и разделении. Разве борьба с этим не важнее, чем сохранение привычных, но, возможно, духовно вредных практик? Вопрос о том, кто проводит черту, он ключевой. Предлагаемый подход рискует заменить одну форму догматизма другой. Сегодня мы очищаем веру от одних практик, а завтра придет кто-то другой с еще более чистым видением и объявит уже наши практики загрязнением. Это путь к бесконечному дроблению.
Возможно, сила традиции как раз в ее способности ассимилировать, придавать новый смысл, а не в мнимой чистоте. Она создает общий язык, понятный всем, а не какой-то элитарный код для избранных аудиторов. И это подводит нас к другому важному пункту. Да, к вопросу об индивидуальном самоанализе против коллективной духовности. Именно. Подход, предложенный в материале, это путь одиночки. Каждый сам себе бухгалтер, который в страхе перед банкротством подсчитывает закят со своего разума воли знаний. Эта модель похожа на, неолиберальную экономику, перенесенную в духовную сферу. Каждый сам за себя. Но разве вера — это не общее дело? Где в этой схеме роль общины, которая поддерживает, наставляет, а главное прощает? Где коллективная радость, общее горе? Этот фокус на индивидуальном балансе рискует превратить веру в эгоистичное занятие по спасению собственной души. Это веский довод, но позвольте взглянуть на это иначе. Это не путь одиночки, а путь личной ответственности. Автор же не случайно цитирует известное изречение: «Призовите себя к ответу, прежде чем вас призовут к ответу». Община, безусловно, важна, но она не может и не должна подменять личную совесть. Без такого ежегодного личного аудита коллективная духовность рискует превратиться в пустую формальность, в ритуал без содержания. Автор блестяще иллюстрирует это притчей о котле с медом. Правитель велел каждому жителю принести по ложке рёда. Каждый подумал: в общем котле моя ложка воды не будет заметна, и принес воду. В итоге котел наполнился водой. Вот если каждый не возьмет на себя ответственность, общая вера обесценится и превратится в такую же воду. Коллективная духовность сильна ровно настолько, насколько сильна личная ответственность каждого. Это очень сильный образ, и он, признаю, заставляет задуматься. Но он же и подчеркивает опасность этого подхода. В этой притче все действовали из эгоистичного расчета, скрывая свой обман. А что, если человек не обманывает, а искренне переживает кризис? Что, если его духовный баланс глубоко отрицателен, и он в отчаянии? Модель «каждый сам себе бухгалтер» не оставляет места для милосердия, для помощи со стороны общины. Она создает культуру страха и осуждения, а не поддержки. Она не отвечает на вопрос, что делать, если ты уже банкрот. В этой модели, кажется, ответ «ты проиграл». А традиционная община говорит: мы поможем тебе встать на ноги. Я не думаю, что автор предлагает отменить милосердие. Скорее, он предлагает сделать его осмысленным. Помощь общины не должна становиться индульгенцией, освобождающей от работы над собой. Настоящая помощь — это не просто покрыть чужие долги, а помочь человеку научиться вести свои счета правильно. Иначе это созависимость. Личная ответственность — это не отрицание общины, а условие для ее здоровья. И это приводит нас к третьему, пожалуй, самому сложному пункту. Вы правы, это действительно сложный аспект. Автор восхваляет тех, кто говорит правду, рискуя всем. Но в то же время он резко критикует тех, кто сегодня осуждает несправедливость, совершенную 20 лет назад, называя это «лягонем мертвецов». Это создает очень высокий и, возможно, опасный стандарт. Если ты не рискуешь здесь и сейчас, твоя правда не имеет ценности. Такой подход может привести к двум крайностям. Либо к безрассудству, либо, что более вероятно, к парализующему молчанию. Из страха, что твой риск недостаточен или несвоевременным. Кто судья этой своевременности? Простите, но вот этот аргумент кажется мне неубедительным. И вот почему. Суть ведь не в безрассудстве и не в том, чтобы установить какой-то измеритель риска. Суть в актуальности, в честности перед самим собой. Автор говорит, что правда, как и пища, имеет срок годности. Сказанная не вовремя, она теряет свою силу, превращается в пустое самолюбование. Смысл в том, чтобы противостоять существующей несправедливости, а не сражаться с призраками прошлого, когда это уже безопасно. Это призыв к действию здесь и сейчас, а не к молчанию. Когда кто-то сегодня смело критикует то, за что 20 лет назад можно было поплатиться всем, это не храбрость, а самообман. Как сказано в источнике, истина победоносна, ее нельзя победить, но ее можно обесценить. Речь о мотивации. Ты говоришь правду, чтобы что-то изменить или чтобы потешить свое эго. Однако не упускаем ли мы здесь важный аспект?
Прошлое и настоящее ведь неразрывно связаны. Иногда, чтобы понять и осудить несправедливость сегодня, необходимо вернуться и переосмыслить несправедливость прошлого. Называя это «блеганием мертвецов», автор рискует обесценить всю работу исторической памяти, процесс осмысления коллективных травм. Без этого взгляда назад мы рискуем повторять те же ошибки снова и снова. Разве осуждение преступлений прошлого, даже когда это безопасно, не является важной частью построения здорового будущего? Безусловно, является. И я не думаю, что автор призывает к исторической амнезии. Он говорит о другом, о подмене. О том, когда праведный гнев по поводу прошлого становится удобным алиби для бездействия в настоящем. Вопрос, который он ставит, очень неудобен. Хорошо, мы осудили тиранов прошлого. А что насчет тирании, которая происходит прямо сейчас, у нас под носом? Готовы ли мы говорить о ней с тем же пылом? Это часть все того же безжалостного самоанализа. Часть отчета — это честный ответ на вопрос. Когда я должен был сказать правду, сказал ли я ее? Или я промолчал, а теперь пытаюсь компенсировать это безопасной критикой? И все же критерий риска остается очень субъективным. Для одного человека публичное высказывание — это огромный риск, а для другого — привычное дело. Требование максимального, почти героического риска, как единственного мерила истинности слова, может заставить замолчать многих честных людей, которые просто не готовы к мученичеству. Не создает ли это культ героев, обесценивая тихий повседневный труд? Возможно, но мне кажется, автор и не призывает всех становиться мучениками. Он говорит о том, что вера должна быть действенной. Вера, которая не заставляет тебя противостоять злу здесь и сейчас, в меру твоих сил, это не вера, а идеология. Он говорит: если ты молчишь, когда должен говорить, то твои пустые слова потом лишь способ заглушить свою совесть. И это возвращает нас к самой первой идее честности с самим собой. В этом есть своя суровая, но последовательная логика. Что ж, подводя итог, наша сегодняшняя дискуссия показывает, что путь к живой вере, согласно нашему материалу, лежит через бескомпромиссную честность с самим собой. Это требует ежегодного подведения итогов, это требует отказа от отвлекающих пустых споров и, что самое сложное, очищения веры от человеческих наслоений, от придуманной религии. Только такая вера, выраженная в формуле «нет божества, кроме Бога», становится силой, освобождающей от рабства перед другими и позволяет надеяться, что наше будущее станет лучше прошлого. С другой стороны, мы увидели, что такой радикальный индивидуализм и критика несут в себе серьезные риски. Вера — это не только личный балансовый отчет, это и общая традиция, которая дает утешение, чувство принадлежности. Отвергая ритуалы, которые связывают поколения, мы рискуем в погоне за интеллектуальной чистотой потерять саму суть живой веры, которая проявляется в общине, в сопереживании, во взаимной поддержке. Возможно, истина лежит не в выборе одной из крайностей, а в поиске трудного баланса между ними. Таким образом, вопрос о равновесии между личной ответственностью и коллективной традицией, между критическим разумом и духовной преемственностью, он, по сути, остается открытым. Исходный материал предлагает нам глубоко задуматься о том, как мы проживаем свою жизнь и во что мы верим, призывая к действию, а не к пассивному принятию. Дальнейшее исследование этих идей остается за слушателем.